Здравствуйте, дорогие друзья! Вот, продолжаю я ремонт. Сейчас вот креплю минерит на стену. Это как бы огнезащитные плиты. Вот, сейчас я вам покажу, что такое огнезащитная плита и что она может, скажем так. Вот огнеупорная плита для защиты конструкции, которую я вешаю. Вот тут написано температура до плюс 1100 градусов. Вот. Изоляция печей, каминов и дымоходов. Установка газовых котлов отопления. Ну, как вы понимаете, вот я устанавливаю камин. Вот поставил, поэтому вот я сейчас вешаю эту защиту на стену. Кстати, она без асбеста. То есть не будет создавать запаха. Вот это лист в упаковке. Вот я лист распаковал. Сейчас я вам покажу, что это такое. Вот она, 8 миллиметров. Сейчас проведем эксперимент. Берем горелку, поджигаем и греем. Вот. Данный лист вообще не проводит тепло. Вот с обратной стороны я грел, а с противоположной стороны он даже не нагрелся. Вот такой вот лист, он даже чуть теплый не стал. Это, ну, как бы рука вообще не чувствует нагрева. То есть это камень камнем, как бы, скажем так. Видимо, из минеральных материалов он сделан. Вот такой вот лист, ребята, который я креплю в качестве огнезащиты. Между стеной и минеритом оставляю воздушный зазор. Я принял решение, что у меня будет просто с зазором от стены минерит на это как вывешен, потому что материал по своим свойствам сам за себя говорит. Вот, решил только вешать минерит, а сверху уже, ребята, решил уже покрывать уже плиткой, обделывать стену. Вот такие вот дела. Так, продолжаем сверлиться, крепить, паноировать. Большую часть работы я сделал за кадром, конечно, ребята.
давай сделаем. Такая вот стена получается. Ничего не шатается. Идеально. Идеально. Так вот, ребята, завершил я крепление огнезащиты на стену. Естественно, в будущем я, короче говоря, решил все-таки радиаторы отопления поставить для большей эффективности. Вот. Ну ничего, я не мерзну. Вот, от камин топлю, но не чищу, потому что сейчас на улице минус 15, а дома очень тепло. Мне хватает вот 3 киловатта. От электрокотла я вот беру, и у меня, короче, система горячая, и это, дома тепло, поэтому, как бы сказать, ну, в общем, не мерзну. А ну, камин я использую вот для друзей, так вот, если, как бы сказать, что-то спечь и так далее. Вот, ремонт кухни продолжаю, вот такие дела. Вот так вот выглядит сейчас у меня огнезащита, это, вот. Все хозяйство. Вот такие дела, ребята. До новых встреч. Кстати, вот хотел показать, вот температура у меня дома.
ну, 23 градуса, вот такие вот пироги. То есть, ну, пока пока я точно не мерзну, хотя уже зима, вот, поэтому я пришел к выводу, что мой камин это вещь, это, как скажем так, эстетичная, вот, и на ней, конечно, у меня, поделюсь секретом, очень хорошо получается печь шашлыки, вот, так вот. Ну и можно, конечно, я вот сделал как, можно электрокотел отключить, его затопить, и он будет продавливать, я уже испытал, продавливать вот подачу будет, вот эту в углу, и дома все равно будет тепло, если даже отключить электронасос и электрокотел, он будет давить. Но я вам ручаюсь, это я испытал, просто уже, как бы сказать, систему собираю с лета. Летом еще даже испытывал, что давит. И вот и зимой сейчас вот тоже испытывал. Но сейчас мне пока некогда дровами заниматься. Вот у меня тут ремонт вовсю кипит. Стены обшиваю, вот. И так далее. Вот, как чуть-чуть осталось. Дошью. Да пора уже к Новому году будет готовиться. Ну ладно, до новых встреч.